22 декабря на базе эколого-биологического центра «Лидер Эко» подвели итоги проекта «Разработка и апробация дополнительной образовательной программы «Садовник» с применением инновационных технологий обучения и реабилитации для детей с синдромом Дауна». Проект реализован при поддержке Фонда президентских грантов. «Солнечный садовник» как проект начал работать в 2019 году при поддержке грант-оператора «Росмолодежь». Мы тогда впервые совместно с БГПУ имени Акмуллы выиграли этот проект и начали работу по развитию детей, развитию их компетенций в программе «Садовник». Дети приобретают элементарные компетенции по этой профессии, а самое главное, они учатся адаптироваться и интегрироваться в современном обществе. В команду проекта вошли Акмуллинский университет и эколого-биологический центр «Лидер Эко», среди которых психологи, арт-терапевты, коррекционные педагоги, дефектологи, ландшафтные дизайнеры и волонтеры. В рамках проекта проводились занятия по садоводству, основным агротехническим приемам, умениям основных практических действий по уходу за растениями, размножению. Большое внимание в программе уделялось формированию навыков работы садовника. Участниками проекта стали 15 детей с синдромом Дауна Уфимской коррекционной школы и интерната номер 59 и школьники-волонтеры из уфимских школ. С ними работали педагоги и волонтеры и студенты естественно-географического факультета БГПУ имени Мифтахиддина Акмуллы. Есть коллективные работы. Вот это чудо-дерево делали ребята все вместе. Они делали лепесточки и прикрепляли на такое дружное чудо-дерево. Вот это новогодние елочки, уже подготовка к Новому году. Тоже делали ребятки своими руками. Делали зайчиков, вот не доделали. Ну, ребята стараются, не все могут, но стараемся подвести их к тому, чтобы хотя бы что-то они уже могли сделать и закончить свою работу, чтобы они ощутили продукт в своих ручках. Ну и, конечно, мы занимаемся уже и непосредственной деятельностью, то есть мы сажаем огород на подоконнике, это у нас на базе интерната, там у нас уже есть урожай зеленого лука, растут тыквочки, растет чеснок, то есть мы уже знакомим детей с порядком посадки, с семенами, с условиями роста растений, потихонечку готовимся к рассаде. Потом мы будем сажать рассаду и рассаживать ее в их теплички, которые тоже находятся на территории интерната. Я проводила с детишками арт-терапию, и задачей на наших занятиях было поднять им настроение. Делали разные поделки, рисовали, делали проекты, коллективные работы. Ну, всегда ребята уходили с подарком, с хорошим настроением. На закрытии проекта волонтеры организовали и провели для учащихся новогодний праздник. Ребята вместе зажгли нарядную елку, танцевали, играли в подвижные игры и викторины. От лица директора АНО «Соцфактор» Радика Юлбаева детям были вручены новогодние подарки. Заведующая кафедрой биоэкологии и биологического образования естественно-географического факультета БГПУ имени Мифтахиддина Акмуллы Наталья Суханова вручила воспитанникам сертификаты об освоении образовательной программы «Садовник» в объеме 68 часов. Директор эколого-биологического центра «Лидер Эко» Оксана Кудринская поздравила волонтеров-школьников с окончанием проекта и отметила, что благодаря им особенные дети стали по-другому относиться к почве, растениям и различным видам работы с ними. Также были вручены сертификаты студентам-волонтерам, трудившимся при реализации проекта. Работу педагогов и всех причастных отметили благодарственными письмами. Вот в реализации этого гранта участвуют организации разные совершенно. Это высшее образование, коррекционное образование, дополнительное образование, общее основное образование. То есть вот без совместных усилий такого количества специалистов, детей, студентов, волонтеров мы бы не смогли реализовать этот грант. И я думаю, что в результате этого проекта многие дети полюбят растения, полюбят природу, будут работать с ними. И думаю, что некоторые из них выберут профессию садовника.